Так вот она и есть конкретная земля. Кому-то в радость, что не по городу едешь, дети кувыркаются в снегу. Ну вот да, я понимаю, что учительница выпустила с таким глубоким удовольствием. Я, правда, не знаю, как они там домой дойдут, потому что они не сапоги Не выдержали, но ясное дело, что там наверняка в сапога. Но я тут пальцем там помашу, по Да может же не будут провожать. Да, мне приятно было слышать, на когда когда приехали киевляне, сказали, что у нас лучше. Но мы не объем же у нас. Если брать Киев, мы 79 квадратных километров, и сейчас мы все там. Там тоже работают хорошие, великолепные люди, которые много лет не знают. Бомжей есть, куда нам размещают. Хватит для места, для всех хватит. Никто не должен замерзнуть в этом городе, вне зависимости от того, в каком состоянии находится он сейчас. Люди должны быть накормлены, в тепле. Посмотрите, пожалуйста, еще поверьте, все системы. Мы не работали а, с прошлого года на критических низких температурах. Проверьте еще. Все в обязательном порядке. Должно функционировать. Распишите графики работы. Не забывайте, что работают люди. Работают по 12 часов. Это такие же люди со своим здоровьем, со своими необходимостями, должны вовремя покушать горячую пищу. Вы как руководитель обязаны да, это обеспечить. Ну, в пятницу здесь бы работало 6 единиц техники и человек 15 людей. Ну, и парке дело в том, что если речь идет о... Вот, у нас тоже заключенный договор с КТП, если касается улиц. Внутри, как правило, мы сами собираем. А если напротив нас находится сквер... Имени э, Похудринка, э, то или герои успех похудренко убирает Зеленстрой. Может, создается такое впечатление? Не больше не меньше. Я понял. Вторая проблема. Это сосульки, сегодня о которой говорили. Значит, мы, все жители города, платят э, какую-то там копейку, но платят за эти сосульки. Мы видим, что они не убираются. Сегодня нам наблюдал картину, когда на углу Щерса и Проспекта мира. Очень большая такая брыла снега нависла, и выгнали двух жековских работников без страховки, без ничего. Они вышли на эту крышу, сбрасывать снег. То есть... Почему рискуют жизнью людей в такой ситуации? Потому что нельзя принимать меры для нормального решения. А, значит, не выгнали, как бы люди э, прошли ну, тек, герои как бы, безопасности в обязательном порядке, поскольку там не мягкая крыша, а, как бы со страховкой. если у вас есть такие заважения, мы можем з'ясувати, что они самостоятельно вышли, что кого выгнали. Там працюють відповідальні люди, тому числі керівники і вони сьогодні ще попереджені. Стосовно здоров'я, збереження... Це просто насчет техніки беззакознення, щоб вона соблюдалося. Якби... Вона обов'язково, коли ніхто не підніметься на кришу, не ознайомивши з правилами безпеки і не поставивши свій підпис, Будь ласка, ще питання. Єдине є прохання наступного характеру. Вибачте, будь ласка, я рідко коли прошу, і звертаючись до засобів масової інформації, ми хотілося б, щоб я б більш задоволений підприємцями у цьому році, ніж у минулому році, стосовно прибирання і активної участі в території. Ви знаєте, снігопади були і в Польщі, і в Австрії, і в Болгарії, і в Сербії, і ми з вами дивилися репортажі, як правило по телебаченню. Хотілося б, щоб це не було просто таке фривольне звинувачення. Ви бачите цих людей, ви завжди можете задати запитання. Але ми повинні, якось, якщо приходить стухія, і завжди це було характерно для нас, славян, що ми повинні згуртуватися і разом. Створити всі належні умови, а потім уже давайте будемо розбиратися, хто що не так зробив. Воно єдине таке прохання. Давайте готувати суспільство на вирішення цих на таких тимчасових явищ. Ще ви просто до да, в ЖКХ є схема уборки борода. Ваші є така. Можна посмотрити, ознайомитися? І да. тоді вопрос вже да. не стосується снігу, касається тарифа, Вопрос тарифний многих інтересує по случаю. Я можу сказати, сьогодні з перших вуст сьогодні я зібрав. Позачергове засідання виконавчого комітету, де ми поспілкувалися, ну різні мотиви. Можу сказати, єдине, що ті розрахунки, які ми провели, до них зауважень не було. Але враховуючи, мабуть, таку ситуацію, яка складається на сьогоднішній день, я порадився із колегами своїми, і з колегами з інших міст і запропонував виконкому призупинити дії введення дії ці тарифи ми не підтримуємося якого строка це? Это... ми терміни не встановлювали але ж людям прийшли ці тарифині по новим розрахункам ніхто не приходив тому що ми е, мали вводити за рішення минулого ну минулого рішення введення цих тарифів з 1 лютого а значить платіжні доручення прийшли б після закінчення повного місяця і в березні місяця дякую дякую Люди на доме, не знаю номера, угол проспекта Мира и еще раз. Это где пиццерия. Там большая обрыла везде. Они вылезли на крышу, они видно, что боялись Без страховки, без ничего, как бы. Насколько это нормально, как вы считаете? Я считаю, что перед тем, как выйти на задание какое-то, и тем более связано с устой, обязательно выписывается наряд на наряд на допуск, проводится инструктаж и все меры Согласно... А это какой же вот в этом? Скажите, какой дом, я скажу. Ну, прямо угол вот напротив. Ну так нельзя оперативный, ведомственный или коммунальный. Mm -hmm. Номер дома хотя бы. Зеленый дом четырехэтажный дом. А, зеленый но он... номер и улица. Адрес, пожалуйста. Улица, Хорошо, так, я перезвоню. Если есть конкретный адрес, мы можем тогда уточнить я дополнительно. И еще сообщил. уборка дорог во время снегопада вообще должна проводиться или нет? Вам же Александр скажу, я расскажу. Когда идет снегопад, то э, до 5 сантиметров. Mm -hmm если выше 5 сантиметров начинается расчистка и посыпка. А после этого да, начинается уже раз метание. А если в процессе суток, двух суток идет снег, то сначала больше 5 сантиметров расчищают отвалами, потом посыпают на солевой смесью, и потом снова расчищать. Вот такая вот технология. Так, расскажите, чтобы, да, не было, чтобы не было вот этих... Так сказать, в таком случае, сутатов. суббота, воскресенье, шел, шел, шел снег, а видели только там машины, которые песок разбрасывают. Это если вы видели, не означает, что Я лично через каждые три часа проезжал, и машины работали. Не, ну мы потом смотрим 12 единиц работали. по результату, как вы говорите, там Результат 5 сантиметров Сегодняшнее состояние дорог. Не, ну мы <laughs> и состояние дорог тоже видим. Ну так состояние дорог, которое не превышает 5 сантиметров, которые есть на сегодня. И нету ни одного уката. Ну, как сказали, объявляя. что вот эти вот остановочные карманы, там же вообще там не 5 сантиметров, а все 15. Ну, вы видели Видели, конечно. Я вот Да, это действительно центральная да. центральная часть. На патиси. улице Щурса, я сюда мы ехали, я остановился это на улице буквально Чёрса, Кроме да, нескольких центральных Щурса остановок, остановок почти типичная картина. Я всех внимание, остановок. что до пятницы все были почищены, остановки были до асфальта. Почищены, посыпаны песком, бордюрный камень, камень был почищен, это, это, су... да, это случилось Отличнее в пятницу. течение двух mm -hmm. дней, потому что на выходные дни э, ручная уборка работает в режим дежурства. То есть половина людей. Сегодняшнего дня люди вышли, половину убрали. За два дня я думаю, что все остановки будут убраны, и бордюрный камень будет видно, и место посадочное будет очищено до асфальта или посыпано песчано-солевой смесью. Независимо... обратили внимание, что на каждой остановке практически есть песчано-солевая смесь завезена, и люди могут быстренько это все сделать. То есть независимо от того, снегопад не снегопад, суббота-воскресенье получается выходной. Не выходной, я сказал, в дежурном режиме, это наполовину людей. Uh -huh. То есть люди работают по графику. На, валу вот была, на высоком валу была размещена информация о 20 работающих единицах техники. То есть, как бы, по мне, так это не сильно много, я так думаю. 20 то есть, имеется в виду официально? В год, то есть, получается в сутки 40 единиц. То есть, 20, 12 часов, Значит, 20, 20, там не 20... было написано. Нет, там правильно написано. Смену там, там написано по смене. А, смена у нас с 8 утра до 20.00. 20.00 меняется пересменка и снова люди по... Днем, естественно, чуть меньше чуть больше, потому что выходит и коммунальная техника по внутриквартальной проезды, еще на подключается э, сквери парки э, КПЗЛНБ, а, ну еще, если только КТП выбирают. И грейдера, которые дополнительно привлекаем технику для расширения и прочистки улиц, которые не посыпают. Понятно, спасибо. Спасибо вам.